И всем привет, с вами DESA1, и это долгожданный топ плагинов для BungeeCord. Если вам интересно, почему так долго не было видео, я рассказывал об этом в моей ВК-группе и в Discord сервере. Ссылки вы найдете в описании. Не буду сейчас на этом останавливаться. Хочу сразу предупредить, хоть это и топ плагинов, но у плагинов нет каких-то своих определенных мест. То есть я решил выделить именно эти плагины из множества других. Иными словами, подготовил список полезных плагинов без привязки к их месту. Как и принято в подобных моих видео, ссылки на все плагины вы сможете найти в описании, вместе с ссылками на другие мои топы. Если еще не видели, настоятельно рекомендую посмотреть. Ну что ж, не буду затягивать со вступлением, переходим непосредственно к самим плагинам. На первой позиции у нас расположился всеми известный плагин на распределение прав под названием LogPerms. Только это LogPerms Bungee, то есть LogPerms для BungeeCord. С помощью LogPerms Bungee вы сможете распределять права для групп или игроков уже на уровне прокси, то есть на уровне BungeeCord. Есть плагины, которым нужно распределение прав именно на уровне BungeeCord, и права из обычного LogPerms никак не повлияют на них. Для этого вам и может пригодиться LogPerms Bungee. Я понимаю, что это топ плагинов, а не туториал, но я бы хотел немного задержаться на данном плагине и ответить на вопросы, которые у вас сейчас могли возникнуть. Начну с всеми востребованной синхронизации групп между серверами, то есть чтобы если у игрока VIP в лобби, то та же привилегия будет и на выживании, анархии или на любом другом режиме. Сразу отвечу, установка LogPerms Bungee не поможет вам с решением данной задачи. Для этого используйте обычный LogPerms, подключив его к одной базе и выполнив базовую настройку на каждом из ваших серверов. Подробнее я рассказывал в своем видео. Если вдруг не видели, можете перейти по подсказке или не найти ссылку в описании. Теперь насчет совместимости. Как вы уже поняли, есть две версии LogPerms, обычная и для BungeeCord сервера. Но вы должны понимать, что они никак не конфликтуют между собой, а наоборот, дополняют, так как работают над распределением прав разных категорий. То есть установка LogPerms Bungee никак не влияет на работу обычного LogPerms. Ну что ж, основное рассказал, идем дальше. Второй плагин называется Server List Plus. Как можно догадаться по названию, данный плагин добавляет оформление вашего сервера в списке серверов. Функционал довольно обширный. Вы можете писать абсолютно любой текст, разделять его на две категории. Для тех, кто еще ни разу не был на вашем сервере, и для тех, кто уже там играл. Можно делать выбор текста случайным образом. Также есть поддержка плейсхолдеров, что является большим плюсом. Что касается значка сервера, по желанию вы можете устанавливать несколько разных картинок, которые рандомным образом будут меняться при каждом обновлении списка серверов. Но и естественно никто не забирал возможность установки постоянной картинки по желанию. Вы также можете отображать вместо значка вашего сервера скин игрока, который будет меняться индивидуально под каждого, но работает эта функция только на лицензионных серверах. На третьей позиции у нас расположился плагин под названием Party at Friends for BungeeCord, или сокращенно PAF. У плагина есть система друзей с множеством функций. Также PAF имеет систему пати, которая подключена к системе друзей. Огромным плюсом является то, что плагин можно полностью кастомизировать под себя. Это касается как перевода или изменения сообщений, так и команд. Вы можете изменять их и добавлять сокращения для всех основных команд или подкоманд. Также по вашему желанию можно отключать какую-либо команду, запрещать сервера, на которых плагин будет работать и многое другое. В плагине присутствует готовый перевод сообщений на множество языков, в том числе и на русский. По желанию можно купить расширенную версию, тогда у вас будет доступ к меню друзей, множеству дополнений и возможность подключить TeamSpeak к системе друзей. Четвертый плагин называется Advanced Ban. Этот плагин добавляет систему наказаний с предупреждениями, временными предупреждениями, банами навсегда и на определенное время, киками, мутами и блокировками по IP. Присутствует история, то есть вы можете посмотреть список всех наказаний для определенного игрока. Advanced Ban имеет настраиваемые макеты времени и сообщений. Все макеты, как и сообщения плагина, можно переводить и изменять на свой вкус. При установке правильной настройки наказания будут применяться ко всему серверу. Например, если выдать бан на каком-то из режимов вашего прокси сервера, игрок получит бан на всем BungeeCord, а не на отдельном сервере. Данный плагин также можно использовать для спигот серверов. На пятой позиции расположился плагин под названием Player Analytics, или сокращенно Plan. Он уже был в моих топах, так как его можно использовать как для прокси, так и для одного спигот сервера.
Этот плагин позволяет собирать и сравнивать статистику по вашему серверу. Player Analytics отображает информацию о различных аспектах игрового сервера, таких как онлайн игроков, нагрузка на сервера, сравнение статистики за определенный период времени, изменения онлайна сервера, средние показатели и очень много другой полезной информации. Также у план есть свои плейсхолдеры, правильно использовав которые можно добавить много интересных фишек как для игроков, так и для админов сервера. Я настоятельно рекомендую использовать данный плагин. Шестой плагин – это Maintenance Bungee. Данный плагин позволяет вам активировать режим техработ на вашем BungeeCord сервере. После активации режима на сервер смогут зайти игроки с определенным разрешением или же ранее добавленные игроки. После включения режима техработ вы можете изменять текст, который будет отображаться на вашем сервере в списке серверов, изменять картинку сервера, добавлять разные подсказки при наведении, установить свое сообщение при попытке зайти на сервер во время технических работ и еще пару очень полезных функций. Кстати, этот плагин также подойдет и для Spigot серверов. Подробнее можете ознакомиться на странице плагина, а я иду дальше. Седьмой плагин называется Skins Restorer. Хоть и многие знают данный плагин, но без него топ был бы не полон. Skins Restorer добавляет скины для пиратских серверов. Он не только отображает скины, но и позволяет в момент изменить свой скин на другой с помощью команды. Skins Restorer, как и множество других плагинов в этом топе, может работать как на BungeeCord сервере, так и на Spigot. Но об данном плагине рассказывать не буду, так как тут и так все понятно. Поэтому идем дальше. Следующий плагин – это BungeeCord Report. Данный плагин добавляет систему жалоб на ваш сервер. С помощью Bungee Report игроки могут сообщать о читерах или нарушителях, а админы будут получать сообщения и смогут быстро рассмотреть жалобу. Жалобы отправляются между серверами, то есть админам не обязательно находиться на том же сервере, на котором была отправлена жалоба, чтобы ее получить. Сообщение можно изменять под себя. Также, если вы пропустите жалобу, ее можно будет посмотреть в любой момент с помощью команды. Ну а предпоследний плагин называется Command Sync. С помощью него вы можете отправлять команды между разными серверами на вашем прокси-сервере. Команды можно отправлять как от имени консоли, так и от имени игрока. Не советую прям сильно увлекаться функциями данного плагина, но иногда намного проще использовать именно такой вариант. Десятый плагин – это Discord SRV. Хоть он не ставится на сам BungeeCord, я взял его в этот топ, так как посчитал, что он будет полезен для вашего сервера в целом. Данный плагин позволяет настраивать взаимодействие между вашим Minecraft сервером и Discord. Вы можете делать синхронизацию групп или иными словами привилегий с привязкой к LogPerms, транслировать игровой чат на ваш Discord сервер, вести лог Minecraft сервера в Discord, например, старт, запуск сервера, выход, заход игроков, аптайм и другое. Функционал плагина не ограничивается тем, что я сказал ранее. Там есть еще много плюшек, советую ознакомиться с ними на странице плагина. Ну а на этом все. Спасибо за просмотр. Если плагины из данного видео были вам полезны, буду рад вашему лайку. Также, если вас интересует тематика создания Minecraft серверов и их настройка, можете подписаться. Буду рад видеть на канале. Не забывайте, что ваши лайки и подписки очень мотивируют, тем более после моего долгого отсутствия. Также напоминаю, что у меня есть Discord сервер, в котором можно получить помощь по Minecraft серверу, помогать другим или же просто пообщаться. Ну что ж, на этом мы прощаемся. С вами был DSA1. Успехов в создании и настройке своего уникального сервера.